Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Треск костра. Нет. Дым костра создает уют. Искры гаснут в полете. Или как-то так. Сами, да. В общем, запалили, разожгли. Наконец-то лето, наконец-то солнышко. Правда, вон там ходят облачка. Но это нас не останавливает. Решили вот сжечь всякую разную кучку. Вот там вот на заднем фоне травушку-муравушку я ее собрала. Вот здесь вот косила. Молодец я. Так что вот, давайте мы наслаждаемся, как горит огонь. Хорошо горит. Хорошо пошло.